Так, значит, в поисках скрипа. При движении есть характерный скрип с таким бряцанием небольшим. Значит, поддомкратил машинку. Так, ищу скрип. Где он может быть? Вот эта вот вещь, конечно. Масло утекает, которое тоже шприцом нагнал. Стопудово. Угу. Ну а что делать? Пусть утекает. Значит, на домкратике висим. Защиту сейчас нужно снять. Сниму защиту. Вот есть предположение, что скрип где-то отсюда. Так, это по ходу движения. Это я вперед кручу. Правое колесо переднее кручу вперед. Также правое переднее кручу назад. Не всегда этот скрип почему-то появляется. Пыльник развалилась. Да, для начала надо снять защиту. Защита — это хорошо. Но для ремонта надо снять защиту. Значит, где-то вот здесь вот скрип где-то на этом кардане. Либо здесь, либо здесь. Сейчас попробую колесо покрутить, посмотрим, что получится. Значит, экспериментальным путем было выявлено следующее. Был вопрос, где скрипит. Скорее всего, эта крестовина скрипит. А может, что-нибудь еще похуже. Но я склонен, что где-то здесь. Не без этого. Виновник торжества. Ну, опять же, сейчас предположительно, я только скинул. Значит, кручу колесо. Звуки ушли. Ну, соответственно, но не может не радовать такой момент, что звуки ушли именно отсюда. Так, здесь, значит, тоже. Вот это причина звука. Так нормально. Почему так нормально? Не знаю. Минус то, что шприцевать его очень неудобно, только при снятии. Попробую шприцануть, что там дальше получится. Но вот это вот с трудом подклинивание, вот это вот ужасно. Попробую. Здесь нормально все.
старых запасов. Что характерно для этой крестовины, что у ней шприцевание происходит сбоку, а не в середине. Колечечки. Вот она. Насколько это хорошо, конечно, я не знаю, но вот такая вот красотка. Вот сосок для шприцевания. Единственное, можно назвать минусом, что его может срезать, если кардан, если вот эта вот часть, соответственно, начнет крутиться, и здесь будет какое-то препятствие, и она его может срезать. Внутри она более-менее защищена. И все. Если срежет, болт поставлю. Французская. СБР Франции. Ну, это крестовина по дурости. Ну, не по дурости, а по неудобству, скажем так. Чтобы шприцануть, я не нашел тонкого жала, или как он называется, чтобы шприцануть. Остальные места, где подлезть под него, я все шприцанул. А вот именно в таких местах нет. Так что вот эту крестовину я тоже сейчас шприцану, почищу, потому что он подлезть здесь уже можно, так как я его разобрал. Хотя можно, это я сейчас проверю, можно ли. В общем, такие дела. Надо снимать крестовину. И ставить СБРовскую, вот эту вот. Черный, сажа не сажа, дым не дым. Вот такая вот такая какая-то херня туда сыпется. Сыпется, как дым выходит. Значит, зажал в тисках, а сюда головочкой на до 32, да. Вот так вот наложил и кувалдочкой все шлеп, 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 шлеп. Он вылазит. Соответственно, когда он вылез, вот эта планочка вот сюда уперлась, все, дальше колотить уже не получается. Соответственно, переворачиваем. Перевернули, также подзатянули тесочками и начинаем выколачивать. Как раз ровно вот на вот эту вот глубину он должен выйти туда наружу. Крестовина выпадет. Ну и кардан, скорее всего, грохнется. Значит, снял. Здесь сухо. Вот откуда был скрип.
Понятное дело, почему. Вот такая беда высыпалась. Может быть, вот такая вот беда. Да. Сейчас буду оттуда вытаскивать и выбивать просто. Сюда колотить и выбивать, потому что с той стороны она не хочет вылазить. Вот примерно такая вот картина в гаражных условиях. Не забывайте шприцевать крестовины.